Вот так на самом деле работает активация «Птица падает в гнездо». Хотя сегодня не была активация «Птица падает в гнездо», но вы ее можете найти, вы ее можете купить. Очень много информации было в группе фэн-шуй «Активация падает в гнездо». Она пассивная. Вот иногда нужно остановиться, как бы замедлиться, взять подушечку, ковричек, и смотря куда она попадает. У меня иногда птица падает в гнездо, клиенты фотографировали, она попадает в ванную комнату, да, у меня люди наливали воду, делали очень красивую ванную, открою вам секрет, ставили свечи, набирали все вот это в лепестках, то есть это была целая церемония. Человек погружался в воду, а представляете, то есть здесь не важно, ты в воде лежишь, или ты там на диванчике, или на коврике, или ты в кабинете за столом сидишь, вообще не важно. Но представьте, насколько сильна вода как проводник, и активация «Птица падает в гнездо», которая несет золотые яйца. То есть, находясь в этом пространстве. Почему я сказала, время – это ресурс, который не возвращается. Время, которое нужно схватить за хвост и его держать, и с ним соединяться. И вот те даты, о которых я пишу, активации, или, например, те даты, которые вот сейчас я использую в мини-коучинговой программе, ну, со своими VIP-клиентами, да, это как, вот знаете, есть такое, я люблю очень слово «глобальный поток времени». Или глобальный поток энергии, то, о чем мастер Милео показывал в Сингапуре, почему он такой процветающий. Если ты понимаешь, как соединиться твоему физическому телу, твоему конкретно, не моему, твоему конкретному телу в определенном секторе в квартире, то, пожалуйста, просто сядь у периметра этой стены, там, ну, например, когда будет активация «Падает в гнездо», «Птица падает в гнездо», их еще 4 активации. Она стоит копейки, 380 рублей. Но приобретая эти активации, вы настраиваетесь, вы держите фокус внимания о том, что как бы срез времени вот этого глобального, он же течет. Когда мы, как сказать, когда нас не будет на этой земле, время будет продолжать течь. Но когда ты точно попадаешь вот в это двухчасовку или 10-минутку, или какой-то вот как бы срез времени, который соединяется с твоим физическим телом, твое физическое тело берет конкретно тот объем энергии, который посылается в этой точке твоей квартиры. Помните, я вам говорила о том, что вот этот компас, вот компас Лопань, да, он считывает информацию до 21 этажа. А теперь представьте, как считывает вашу информацию ваше физическое тело. То есть сколько может взять физика тела, а у нас есть еще 7 тонких тел, и как может это все, иногда бывают пробои энергетические, да, как это может все соединиться и нараститься персонально для вас. Поэтому вот активация «Птица падает в гнездо», она пассивная. Нужно посидеть, подумать с тетрадкой, почитать, соединиться с этим типом энергии. Вы можете спать вообще без проблем. Ваше тело возьмет столько, ваша физика возьмет столько, сколько вы на самом деле можете взять. Вот Егор скинул ссылку, можете после трансляции пройти по ссылочкам, выбрать свою активацию, да, и я вам хочу сказать, что кто-то у меня наоборот, вот у нас когда был карантин, пандемия, люди прям скупали «Птица падает в гнездо», потому что мы мало гуляли, и люди концентрировались, мы все равно продолжали жить. Нам все равно надо жить, несмотря в каких трудных кажущихся ситуациях, финансовых, там, отношениях или там тема здоровья мы бы не были. Пожалуйста, продолжайте двигаться вперед, карабкайтесь, царапайте ногти, вытаскивайте себя из ямы, но старайтесь найти либо проводника, либо собрать волю в кулак. Пусть сейчас кто-то скажет, это не по-женски, это не женская энергия. Ребятки, это все иллюзия, потому что у нас все равно несколько шагов пойдет через преодоление, а дальше мы войдем в поток. Ряд задач мы пойдем через преодоление, потому что это нечто новое, это нечто страшное, это нечто неизведанное. Но когда мы преодолеваем вот этот страх, неизведанное, мы только тогда попадаем в поток, и после этого мы выстраиваем баланс. Вот, другой механики я для себя просто не вижу, я ее не понимаю. Я очень много денег прям реальных, я как-то раньше стеснялась о деньгах говорить, да,
вот, дипломы выкладывать в эфир там свой, да, а потом думаю, ё-моё, мне же каждый диплом от 100 тысяч и выше. Каждый мой личный коучинг, куда я вхожу, развиваюсь как личность, он от 100 тысяч и выше. Когда я вам говорю, ребята, вот мой личный коучинг для вас стоит там 50 тысяч или 60 тысяч или сколько-то, или 20 тысяч, ну, в зависимости от той задачи, которую вы хотите решить, человек говорит, ну, наверное, там это дорого, это невозможно. А я сама для себя думаю, Светочка, а вот ты когда заходишь к коучу, я последний коучинг ждала, и мне даже было все равно, сколько это стоит. Мне было важно, чтобы я туда попала, потому что мне настолько наболела тема вот баланса, поиска потокового состояния, где та моя зеленая кнопка, от которой меня просто прет. Я ее нашла. Она основывается на системе ценностей. Так вот, фэн-шуй, вот эта гармонизация пространства вот в начале моего пути, балансировка нашего бадзи пространства вот в той точке, в которой я сейчас нахожусь, это и есть та зеленая кнопка, которая объединяется одним словом – красота. Мой бизнес связан с красотой. У меня очень много красивых украшений. Я перестала бояться дорогих украшений именно как в теме люкс бижутерии. Перестала бояться, я теперь все принимаю. Я люблю красивых женщин, в Выбера приходят только красивые женщины. Я люблю красивых сотрудников, у меня самые лучшие сотрудники в компании. Я люблю красивую литературу, я люблю красивую одежду, потому что я ее чувствую душой. Я сама себя не обманываю. И вот птица падает в гнездо, представьте вот эту птицу, можете представить павлина, представьте и помечтайте. На самом деле это очень сложно. Когда я от своего коуча получила задание «Составь свой идеальный день» или «Идеальную жизнь», это первый раз, когда задание, ну, я схватываюсь за голову, я говорю, ну, вообще просто капец как сложно. Он говорит, нет ничего сложного, ты расслабься, погуляй, соединись вот со своим вот этим внутренним, и ты найдешь, а как бы на самом деле хотелось выглядеть твоя жизнь, твой бизнес, твои люди в окружении, твои дети, твоя семья. Вот как раз птица падает в гнездо, она помогает мечтать. Сама энергия помогает мечтать. Поэтому вы можете найти свою активацию, которая вам ближе. Эта птица падает в гнездо, есть ссылочка, Егор скинул, есть активация. Притом птица падает в гнездо, она подходит всем, несмотря на то, когда вы родились. Нет никаких ограничений. Берете книжечку, берете чашку чая, берете компьютер, берете, например, если совпадает с постелью, просто спите, делайте, что хотите.